Вот что-то меня такая хуйня беспокоит под капотом. Сейчас покажу, вообще не знаю, что это такое. Но пищит пиздец. Откуда именно, я фиг знает. Но у меня есть подозрение, что это вот это из-под трубки, что ли. Я думаю, что это ВКГ, ну что-то шланг или что-то типа того, потому что ТНВД я поменял, это оказывается не оно. Вот, когда машина прогрелась, вот, уже полностью прогрелась, когда едешь уже, появляются такие звуки, когда ты прогреваешь ее, да, и вот поначалу их нету. Вот, буду думать, буду решать проблему, в чем дело вообще. О, вот так.